Дорогие друзья, сегодня у нас в гостях Талгат Тайшанов, кинооператор, режиссер документального кино, педагог факультета киноискусства и телевидения Казахского национального университета искусств КАЗНУИ, один из героев нашего документального фильма «Миссия Дейдидау». В прошлый раз мы просили вас задавать вопросы. Уважаемый Талгат Тайшанов постарался на них ответить. Следующий вопрос от Моники Родригес. Верите ли вы, что защита вашей семьи, то есть имеется в виду защита семьи Димаша, их сопровождение по всему миру – это ключ к тому, чтобы такой юноша, как Димаш, оставался прямолинейным, не отвлекал свое внимание от музыки или от намеченного пути? Я думаю, что должно быть трудно отделить его от искушений, которые должны окружать таких известных людей. Я думаю, что Моника, она имела в виду, что часто семья, или практически всегда семья, члены семьи приезжают с Димашем на концерты, то есть сопровождают его. Да? В то время, когда он был студентом, наверное, нужно это объяснить, что семья его не сопровождала, а сопровождали преподаватели. Да, конечно. Во время выездов студенческие годы его действительно не сопровождала семья. Вся ответственность на студентах, в том числе на Димаша, его все это поездки отвечали педагоги Казахского национального университета искусств. Моника и другие зрители, может быть, не знают наш менталитет, поэтому, когда у нас выезжает, даже известный человек выезжает, и когда с ним родные, близкие выезжают, для нас это не новость, для нас это не что-то необычного нет. У нас всегда, когда есть такая возможность, мы всегда стараемся вывести своих родных и близких. И в этом плане то, что Димаш убедил, то, что Ханат, Светлана могут выехать, я в этом никогда не сомневался, потому что они молодые. Когда выехали дедушка и бабушки Димаша, вот это был очень такой важный момент для нас, для казахов. Когда Димаш, скажем так, старшую маму, он воспитывался у дедушки, бабушки же, он назвал их мамой. Поэтому, когда он вывозил, вместе с ним выезжал за границу, и на концертной площадке, во время концерта их представлял. Поэтому для нас это уважение к матери, к старшему, и для казахов это нормальный такая, скажем так, элемент взаимоотношений детей и родителей. А с другой стороны, вот такой почет, который выказывает Димаш своим родителям, и в том числе бабушке и дедушке, это вызывает уважение у нас, у казахов. И мы действительно своих родителей, особенно маму, мы любим. И для нас мама – это самое святое и самое дорогое, то, что у нас есть. Спасибо большое. Я думаю, что это важное пояснение для нашей международной публики. Так, следующий вопрос от Хельги. Фамилию не буду пытаться читать, перековеркаю ее, наверное. Большое спасибо за это очень интересное интервью и большое спасибо господину Талгату за его подробные ответы. Если бы я могла задать ему один вопрос, он был бы о возможном или потенциальном появлении Димаша в кино, либо в качестве актера в художественном произведении, либо об участии в документальном фильме о его музыкальной карьере. В его фандоме Дирс есть много тех, кто думает, что он был бы отличным актером, что уже можно наблюдать в клипах, которые он снял. Вот такой вопрос из Исландии. Да. Хельга задала интересный вопрос. Действительно, такие вопросы и возникают и у нас. Почему Димаш, известный такой, уже популярный, не снимается в кино? Если бы он снялся, наверное, был бы тоже популярным. Но вы знаете, вот у нас один раз было такое мероприятие в университете, когда мы проводили, встреча была, Айман Хужабековна, и Айман Хужабекова тогда предложила, что как-то надо задействовать Димаша, чтобы он снимался в фильме. И Димаш, кстати, тогда тоже присутствовал на этой встрече. И, кстати, там были представители посольства Китая. И они тоже, в принципе, были бы не против, чтобы Димаш, скажем так, как актер снялся в каком-то фильме. Наверное, еще время не подошло к этому с точки зрения
должен созреть какой-то сценарий, должен появиться какой-то режиссер, и все это должно заинтересовать Димаша. Поэтому такого фильма сейчас нету. Но Димаш, тем не менее, снимается и в своих клипах, и эти клипы очень интересны с точки зрения кинематографистов, кинематографичны. И сам Димаш очень кинематографичен. И вот последний его ролик, где он снялся, был потрясающий вот с точки зрения актерской его игры. Я удивился, потому что здесь уже мало было спецэффектов, а больше была актерская игра. И Димаш сыграл, и я думаю, что наши кинематографисты, и думаю, не только наши кинематографисты, и другие кинематографисты, вот то, что сказала Хельга, реализует, и Димаша когда-нибудь мы увидим в каком-нибудь красивом фильме. Здорово. Вы имели в виду вот последнее, это видео, музыкальное видео «Окей», да, наверное? Да, окей, да. То есть вы оцениваете его с точки зрения, ну, я не знаю, вот актеры сколько учатся, чтобы стать актерами? Знаете, вот здесь вопрос, скажем, такой. Есть актеры, которые говорят же от Бога, от природы. Человек, который не учился и попадает именно в эту струю, и человек сразу чувствует себя вот актерски, скажем так, естественно. Некоторые люди учатся долго, годами, и, может быть, не получается. Поэтому в этом плане как-то должно все как бы сойтись, как говорят, звезды должны так сложиться и так стать, и в этот момент рождается новая звезда. Мы сейчас вот Димаша знаем как артиста, композитора, который поет, выступает, а кино, он имеет свою специфику, и я думаю, сейчас, это мое личное мнение, и Димаш сейчас больше внимания уделяет своей концертной деятельности, и, наверное, он, может быть, думает о кино, наверное, как актер сыграть, но мне кажется, что он больше вот увлечен своей любимой работой, это выступления на концертных площадках, встречи со своими фан-клубами, с Диерс и своими зрителями. Ну вот закончился конкурс. Нет, конкурс не закончился, но закончилась запись этого выступления, и Димаш возвращался назад в Казахстан вместе с телевизионной группой из Китая, которая должна была снять о нем сюжет, правильно? Сказать, что вы поняли всю вот эту такую важность вот такой картинки, которую вы сейчас видите. Димаш 23 февраля, вот, которым был в Чанше на этом Дайдидау, когда выступил в 7-м туре. Потом на следующий день, после этого я улетел в Казахстан со студентами, с группой Майя Ильясова и Алипаев Турар. И студенты, мы улетели в Астану. И вот Димаш приехал 27 февраля уже, 27 февраля. Вот это сделано где-то в районе 3 часов дня. И чтобы вы понимали, вот такая встреча, это у нас, скажем так, на уровне президента, это центральный вход нашего университета. На переднем плане это декан факультета театра, кино и телевидения Аслхан Савлебек, уважаемый человек, и ему ректор поручила организовать встречу Димаша, так как сама ректор была в это время на концерте в другой стране, и она сама не могла быть. И здесь проходила встреча с участием министра культуры и спорта Казахстана Арсанбека Мухамедиула. И вот такой был организован центральный вход, красная дорожка постельная, наши студентки, одели национальные костюмы, у всех были флаги, поэтому вот таким образом мы встречали нашего Димаша уже в родном университете. Здесь, опять же, все еще студента. Все еще студенты. И вот здесь видим фотографию уже, где вот с левой стороны стоит тогда еще министр культуры и спорта Арсанбек Мухамедиулы. Сам лично приехал встречать Димаша в наш университет. Мразатай Жолдасбеков, это известный казахстанский общественный деятель, профессор нашего университета. Майя Ильясова, народный артист Казахстана, любимица, профессор. Мы как бы встречались здесь.
И, естественно, Димаша встречали и наши батыры. Ну, ребята, которые рослые, здоровые, сильные, одеты были костюмы, и мы встречали Димаша. Вот первый вход Димаша, когда он заходит. Кстати, эта фотография, вот фотографировал эту фотографию я сам. Просил кого-то, я сам фотографировал. Вот Димаш входит в центральный вход, это с улицы входит в здание университета. Вот у нас такие турникеты. Через турникет, чтобы пройти, мы прикладываем магнитку. Ну, для Димаша открыли здесь отдельный вход, специальный вход, когда приходят там министры, уважаемые люди, даже президент, когда приходит, там открывается вот отдельный вот такой, ну скажем, стеклянные, не ворота, а стеклянный такой вход, проход, и Димаш оттуда уже заходит. Вот сзади, вы видите, например, это вот сопровождающая группа, телевизионная группа, которая сопровождает. Да, вот все снимают, фотографируют. Кстати, на нем куртка Сингера одета. Да, вот как раз вот, это он, кстати, с аэропорта сразу прилетел. С аэропорта прилетел. Так, что здесь? Это фотография, это что такое? И вот он, и министр его встречает. Министр встречает, у нас, видите, вот за спиной министра стоит девочка, которая в руках держит конфеты. Это народная традиция, обычай, когда приходит такой уважаемый гость или происходит такое яркое событие, то эти конфеты вот так разбрасывают. Это называется шашу. Шашу. И их нужно собирать, правильно? Да, и мы стараемся собрать, потому что, ну, как бы, чтобы тебе тоже такой успех сопутствовал, скажем так, это хорошая примета. И мы, даже несмотря на то, что вот сейчас, например, мы все взрослые, когда вот шашу делают, мы всегда стараемся в эту шашу тоже подобрать, отдать. Ну, не говоря уже о детях, которые собирают. Поэтому вот шашу, наша встреча Димаша проходит такой очень торжественно происходит. Сам министр встречает, красная ковровая дорожка, весь университет, студенты шашу делают. Потом вот заходит в зал имени Жамбыла Жабаева. Это наш самый большой зал нашего университета на 400 мест. Зал был битком набит, и здесь написано вот на казахском языке, ну, Казахский национальный университет искусств с тобой вместе. Это как бы такое студенты написали и вот и держат в руке. И вот Димаш заходит, такой переполненный зал заходит. Вот здесь видите, вот, Олжас, видите, он уже на сцене сидит. Он приехал раньше, вот уже сидит на сцене, и он тоже студент, он на сцене выступил в Сингере, приехал сюда, и вот он сидит на сцене со всеми. И до сих пор он каждый раз на сцене. И вот на сцене вышел вот министр, Димаш, ну вот министр Арсланбек Мухамедиұлы, Димаш Құдайберген, Мұрастай Жолдасбеков, Тұрар Арықбаев. Естественно, министр выступил, поблагодарил, рассказал. Вот видите, Майра Ильясова. Здесь вот, все аплодировали, все говорили. И вот слова благодарности, выступление министра культуры и спорта Республики Казахстан Арсланбек Мухамедиұлы Димаша. Ну вот эта группа, которая приехала снимать, вот видите, зал полностью, ну полный зал. Видите, ну Димаш на сцене, он уставший после перелета. Ну, вот эта фотография очень важная фотография. Я хотел здесь объяснить, когда у нас есть слово такое бата. Бата это благословение, когда мы всегда стараемся взять перед большим делом, перед любым событием, куда-то мы собираемся или даже едем куда-то, мы всегда просим у старшего дать нам благословение. Это бата называется. Бата – это очень важный момент в нашей жизни. Вот в этом году моему отцу исполнилось 80 лет. 80 лет моему Поздравляем. Моему отцу Туғанбаеву Тайшаналу исполнилось 80 лет, и он написал книгу «Бата». Книгу вот такой бата, это своим потомкам он написал книгу такой бата, благословение, видите? Вот, на экране. Да, видно. Да. Это вот мой папа. Поэтому бата это очень важная часть нашей жизни. Мы всегда берем бата у старшего человека. Уважаемый человек дает благословение. Он желает, чтобы в стране, чтобы было хорошо, в личной жизни, чтобы было хорошо, все успеха было, чтобы не сглазили, порча, чтобы не пришла, скажем так. И такое благословение очень важно для нас, например.
У нас казахи говорят, есть такая поговорка, «Жаңбырмен жер көреді, батамен ел өседі». То есть, если перевести дословно, то земля расцветает после дождя, а народ расцветает после благословения. И здесь благословение Димашу дает вот Мырзатай Жолдасбеков, очень уважаемый авторитетный человек в Казахстане. Естественно, все мы руку вот так прикладываем, и даже вот студенты, которые находятся на сцене, все и в зале в том числе, это благословение принимается. И благословение дается не только Димашу, и всем нам, кто вот свои руки держит так. Поэтому это благословение дал ему Мырзатай Жолдасбеков. Очень авторитетный человек, уважаемый человек, ученый. Вопрос, это благословение всегда дает самый старший или самый уважаемый? Во-первых, самый старший. Во-первых, самый старший дает благословение. Он уезжал, скажем так, он же уехал на этот конкурс. Мы многие же не знали, что он уехал на конкурс. Ну, мы знали, что он уехал на конкурс, но какой конкурс, что за конкурс, мы не знали. И он уехал, как бы так, ну, сел с самолета и уехал. А когда приехал, его когда так встречает, поэтому он тоже был такой счастливый. Вся его усталость ушла, и он такой счастливый. Кстати, вот после этой встречи он улетел уже в Ахтубе, в свой родной город, который он очень любит, свой город Ахтубе. Свой. Кстати, это мой тоже любимый город, там живет моя сестра живет, у них есть свое красивые места, и он улетел туда после этой встречи. Да. Это вот он выступает, вот аплодируют студенты. Ну, видно, что целый зал полон, и всем интересно, у всех глаза горят, то есть вот они видят, что действительно вот такая перспектива, и в принципе каждый может быть на его месте, да? То есть это, его пример очень воодушевил, наверное, студентов. Знаете, вот я вот, кстати, вот такие вопросы иногда слышу. Мы же Творский университет же, это Казахский национальный университет искусств. И у нас обучаются студенты на разных факультетах, и музыканты, и композиторы, и художники, и режиссеры, и операторы. То есть это творческий вуз, и, естественно, в каждом творческом человеке есть, скажем, свой внутренний такой стержень, хочет поступить, и он учится. Кстати, в этом году я набираю студентов, в этом году я выпустил студентов 17 человек, очень достойных, очень хороших, я горжусь ими, и мне приятно, что эти студенты показали очень высокие оценки, получили за свои работы. И мы предварительно в нашем университете проходит предварительный творческий конкурс, идет отбор. И, конечно, вот студенты, которые у нас поступают, они прошли через определенный такой отбор, через педагогов, опытных педагогов, которые работают. У нас работают педагоги не только вот с теоретическим образованием, но и практическое образование. Ну, то же самое, та же самая Майя Ильясова, которая до сих пор выступает на сцене, и ее зал воспринимает Турар Алипаев, или вот наш ректор Айман Хожабековна Мусахаджаева. Она дает концерты во всем мире. То есть у нас, да, она вот часто бывает у нас здесь в Берлине, я вам должна сказать. Я была на ее концерте и была потрясена ее мастерством. Это действительно музыкант высокого уровня. Да, и вот мы готовим студентов. Во-первых, идет очень жесткий отбор. Ну, людей талантов много, но университет имеет определенные, скажем, требования по количеству студентов, там, по грантам, скажем так. И идет жесткий отбор. И у нас очень мощный педагогический состав, коллектив, который работает с этими студентами. И благодаря такой работе появляются вот такие исполнители, как Димаш. И не только Димаш, вот вместе с ним, вы сейчас правильно заметили, Олжас всегда на сцене выступает. Олжас, например, который дает концерт. Ну, вы знаете, вот у нас Рухия Байдукенова, которая вот выиграла славянский базар, она вот в этом году вот закончила бакалавр. Поэтому именно вот эти студенты, они, пройдя вот такое обучение, и завтра выходят на большие сцены. Если брать, например, наш факультет, то наши студенты уже участвуют и принимают участие на многих серьезных проектах, участвуют на международных кинофестивалях. И вот мои студенты в этом году, у меня 17 человек выпуск был,
специальности операторское мастерство, операторское искусство. И средний балл по моим студентам 93 балла. Это из 100 баллов 93 балла. Это отлично. Да. И высокие показатели очень. Да. И сейчас я занимаюсь отбором студентов, которые хотят поступить в первый курс на специальность операторское искусство. И мы проводим жесткий такой предварительный творческий конкурс. Ну, некоторым некомфортно, может быть, некоторые, может быть, как-то относятся с таким напряжением, но это необходимо, потому что у нас Казахский национальный университет искусств, это национальный университет, и мы должны предъявлять высокие требования. Тем более после Димаша уже пристали внимание к нашему университету, и мы должны вот такой формат выдержать. И здесь я хотел сказать благодарность вот нашему ректору Айман Хожабековне Мусахаджаевой, который поддерживает студентов, дает им возможность. И то, что вот Димаш выступил в Чанше, вы рассказали вот в проекте «Миссия Дайдидау», какой ресурс им был задействован, чтобы Димаша поддержать там. И студенты поехали, костюмы были сшиты. И как это в кратчайшие сроки было сделано. И Димаш да, это очень удивительная история, я вам должна сказать, да. Потому что такое, не знаю, может быть, у вас, в ваших вузах это норма, но я думаю, что у многих это очень удивит, что именно вот такая огромная поддержка была направлена для обычного, ну, в принципе, тогда еще обычного студента. Да, это правда, это студент, который учился у нас когда-то. И такое же отношение и к нашему факультету, вот факультет киноискусства и телевидения, мы обеспечены самой современной съемочной и осветительной техникой. Представляете, у нас есть самая современная техника, на котором в Голливуде, там, во всех европейских странах снимают, у нас в университете студенты снимают. И когда приходят к нам другие люди, они удивляются, что у нас есть такая техническая возможность. Конечно, когда такая техническая возможность, например, естественно, есть такая отдача, и мы эти отдачи получаем. То же самое касается художников, которые выходят на выставки. Поэтому у нас очень такой вуз, который разносторонний и который готовит, и мы гордимся, что мы даже педагоги гордимся, что мы работаем в таком вузе. Я хотел бы здесь еще добавить одну вещь. У нас у казахов есть такая еще поговорка, когда, я сразу переведу, чтобы не отнимать время, когда ученик превосходит учителя, это самый высший момент для мастера. У нас система мастерских же, знаете, вот вы мастер, например, а ваш ученик превзошел вас. И для нас, мастеров, это самая высшая оценка и самая высшая похвала, когда твой студент, твой ученик выходит на большую сцену. Вот вы только так и идет развитие, иначе был бы регресс. Вы показали... Это было не так. Я здесь хотел бы выразить благодарность. Вот ДК Media World, вы рассказываете вот этих педагогов. Вы очень подробно и показали, и рассказали про первого учителя Димаша, который живет в Ахтубе. Да. Но мы не только о нем рассказали, мы рассказываем обо всех его преподавателях, потому что каждый что-то привнес, да, и каждый что-то развил в нем. То есть это не самородок, он не вот так вот родился, и вот он такой есть. Нет, у него есть какие-то задатки, есть талант, есть предрасположение к такому уровню, да, но если с ним никто бы не занимался, то, наверное, ничего бы и не было. Да? Поэтому вот мы считаем, что это важно показать, что сколько он работал и сколько с ним работало специалистов, и какого уровня были эти специалисты. Да, вот Марат Алжибаевич, здесь вообще это педагог с большой буквы, который настолько правильно умел его мотивировать, а дальше уже была и Майра Даулетба, которая учила его вот высоким нотам, да, Ирина Воловикова, которая учила его импровизации, которую так любят сейчас все его поклонники, да, вот эта импровизация джазовая, которую он постоянно использует. Как можно об этих людях молчать? В общем, вот такая у нас разговор с вами. Спасибо большое. Беседа была интересная. Мы опять попросим наших зрителей написать вопросы, на которые, мы надеемся, вы нам ответите в следующей встрече. И сделаем анонс, да, о чем пойдет беседа в следующий раз. В следующий раз мы планируем поговорить
именно о студенте Димаше. То есть многие нынешние поклонники знают его, видят его на сцене, это уже состоявшийся артист, а мы познакомимся с ним при помощи вас, именно со студентом Димашем. Как он жил, куда вы ездили, чем занимаются студенты у вас в университете, вот при помощи ваших фотографий, которые вы сделали. Некоторые, я думаю, люди все-таки не видели. Я надеюсь, вы нам покажете новые интересные фотографии. Ну, во-первых, я хочу выразить огромную благодарность ДК Media World редакции за то, что вот это внимание к Димашу понятно, и лично к моей персоне, скромной персоне. Я имел такую возможность, имел такое счастье выезжать и быть рядом с Димашем, фотографировать его, не только его, а других студентов. Поэтому мне, скажем так, приходится вот на какие-то вещи отвечать, как бы фотографировал, значит отвечать. На самом деле, вы до этого сказали, что огромный труд педагогов, которые вложили в Димаша, которые знают про него, как с ним занимались. Я думаю, вот главные герои ваших будущих передач должны быть именно эти люди. Я фиксировал события, я старался, насколько смог, зависело от меня, я старался эту работу делать. О Димаше я готов говорить вечно, много и только в восхитительных, уважительных словах. Ну, я думаю, самый главный герой – это его педагоги, которые его готовили, его друзья. И, конечно, сам Димаш с его родителями, с его родными и близкими. Я благодарен, что я имел такую возможность находиться в определенном отрезке времени с этими людьми, с Димашем, с его родителем Ханатом, мамой Светланой. И для меня это большая честь, и для меня это было огромное такое открытие, когда я познакомился с этими людьми, уже стал гордиться не только Димашем, скажем так, но начал гордиться своей страной в то время, когда сейчас идет определенные такое непонятные вещи происходят в мире, например. Поэтому Димаш для нас это действительно принц. Для казахов, я думаю, у нас практически все люди его любят, уважают. Димаш ведет себя очень достойно и как мужчина, и как артист, и как общественный деятель. Он словами не разбрасывается, и за это мы его любим, уважаем. Спасибо.